чувашских школьников появился личный гид по республике. Чтобы развивать детский туризм, для ребят разработали дневники путешественников. За время летних каникул дети могут побывать в увлекательных турах по Чувашии. В Ядринском округе можно отправиться на экскурсию в прошлое. Как жили крестьяне в 19 веке, увидел и мой коллега Дмитрий Ковалев. Наши предки чтили обряды. Каждую весну из подворий крестьян 19 века можно было услышать перестуки колотушек. Так измягчали холщовую ткань для шитья одежды. С национальным колоритом и песнями в музее натурального хозяйства встречают каждого гостя. Здесь каждый экспонат можно трогать руками. Чтобы погрузиться в быт крестьян, в музее нужно поработать. Министр образования республики вызвался распилить бревно. Музей натурального хозяйства в Ядринском округе был основан 40 лет назад. Многие предметы старины сюда приносили местные жители. Крестьянское подворье привлекает гостей из других регионов и стран. Музей натурального хозяйства – это одна из 38 точек, которые посещают дети на летних каникулах. Здесь все как было в подворье крестьян 19 века. К примеру, раньше практически в каждой избе можно было увидеть вот такой станок для пряжи. Навигатором по Чувашии для школьников стала книга моих путешествий. К проекту присоединились уже более 30 тысяч человек. С интересом ребята познают историю республики. Экскурсовод очень хорошо рассказывал, объяснял очень интересно. В доме было очень много реквизита. Познали всю сущность и всю сложность, которая выпала на долю Чуваши. Благодаря этим экскурсиям дети знакомятся с культурой Чуваш и больше проникаются. Дневник путешествия ориентирует на самые интересные локации. Музеи, парки, предприятия. Ребят ждут и на страусиной ферме, и в мемориальном комплексе Андреяна Николаева, и на кондитерской фабрике. В республике внутренний туризм продолжает развиваться. В июле месяце мы уже больше ориентируемся именно на тур выходного дня для того, чтобы родители сами на своем личном транспорте или же на иных маршрутных транспортных средствах посещали эти объекты. Действительно, они очень интересные и познавательны. Кроме того, что они получают какой-то образовательный материал, знакомятся с историческим наследием, они просто посещают живописные места Чувашской республики. И по большому счету видят, что у нас в регионе очень много мест, которые являются точками притяжения. В финале проекта самые активные участники встретятся с известными людьми. В книге путешествий надо собрать побольше штампов. Туристический квест на все лето. Дмитрий Ковалев и Юрий Марков. Республика.